Всем здравствуйте! Сегодня у нас болгарка Works на батарейке. Она идет в таком пластмассовом кейсе. В наборе у нас идет одна батарея на 2 ампер часов 20 вольт, зарядное устройство и диск. Диск у нас идет 100 миллиметров. Наш русский подходит 105. 105 подходит, но приходится подставлять шайбочку под этот диск. Такой вот кейс у нас, все аккуратненько сложено. Болгарка хорошего качества у нас. Все легко одевается. 8600 оборотов в минуту. Диск на 100 миллиметров. 20 вольт. Его на литиевой батарее 2 ампер часов. Если у вас есть какой-нибудь электроинструмент фирмы Works, эти аккумуляторы, они взаимозаменяемые. Можете поставить хоть с шуруповерта, хоть с реноватора. Вот у нас, например, реноватор Works. Мы спокойно с реноватора забираем батарею и устанавливаем эту батарею на болгарку. Все батареи подходят, все. В руке носить хорошо. Кнопка удобная. В общем, неплохая болгарка. Инструмент, конечно, специфический. Это где-то там что-то отпилить, где нет у нас шнура. У нас был случай, что замок замерз, и мы не могли попасть в гараж. Мы просто взяли эту болгаркой, спилили замок. Далее попробуем ей распилить уголок и наглядно покажем, как она работает. Так, попробуем уголок распилить. Вот такой вот металлический. Без особого труда распилили такой нетонкий уголок. Нашли трубу, и мы сейчас вот этой вот болгаркой Works будем ее пилить. Вот и все. Простым кругом по металлу распилили трубу. Вот такая вот у нас болгарка.
Уголок распилила вообще без труда. Трубу. Ну, пилили трубу картонную. Мы, конечно, диском по металлу. Много дыма было. Но она с этой задачей справилась. Если можно было поставить другой диск, я думаю, распиливалось быстрее и без дыма. Подписывайтесь, ставьте лайк. И если кому-то интересно, какой инструмент испытать, мы обязательно его купим и испытаем. Пишите в комментариях.